Привет, ребят, девчат. Обычно на выходные, пятницу, субботу, воскресенье и на неделе мы запускаем камин. И сейчас режим такого прогорания. Большой теплоты такой нету отдачи, но, слышите, немножко шипит. Все-таки эти дрова не совсем сухие, вот. И потом, немножко прогорят, я открываю эти створочки. Так. Слышите, да, шипит. Обязательно, чтобы сетка была вот эта металлическая. И сейчас уже жар пойдет. Теперь нужно контролировать всегда приток воздуха. Если долго будет так стоять, то из-за того, что жар не пробил все, немножко створочки прикрыть попозже, но ненадолго. Еще раз разгорится получше, и тогда можно их оставить открытыми. И вот таким образом, да, вы контролируете жар исходящий. Сейчас уже отлично. Такая вот штука. Когда все сухое, шипения этого нет. И так тоже нормально. Пивка долбанул и оттягиваешься. Вам, ребят, успехов и всего наилучшего. Давай.